Всем привет! Сразу извиняюсь за грязь, машина грязная, вот только собираюсь ее мыть. Все, хочу сказать то, что получилось. Ездил на одно мероприятие, машину поставил на солнце, она простояла где-то у меня около 4 часов. И, значит, прихожу, завожу машину, еду и слышу, что в районе вот этих средних стоек какой-то идет скрип, в районе замков. Все прощупал, и с правой, и с левой стороны. Все прощупал, вроде все нормально. Вот. Ну и вот оказалось то, что скрипит обшивка двери, карта двери. Сейчас я вам покажу. Еще один подписчик спрашивал, что когда он едет в районе дверей, что-то скрипит. Сначала в комментариях писали люди, что это может быть сам замок. Вот это вот скрипеть. Машина есть, на кочках переваливается, сам замок скрипит. Вот я у себя посмотрел, вот тоже в жару какие-то скрипы пошли. И я увидел такие вот натертости. Вот видите, вот белая полоска. Вот я сейчас пальцем туда нажимаю. И вот когда едешь, вот такой вот звук. Крык-крык-крык-крык. Вот натертость получается. Вот говорил, что никаких скрипов нет, но это все исправляется. Сюда можно проклеить антискрип, снять обшивку. Так. Снять обшивку и проклеить. И скрип перестанет. На первых порах можно просто сейчас силиконом пропшикать и все, аэрозольным. Сейчас вот я пока силиконом это сделаю. Покажу вам, как это все делается. Вот купил такой вот маленький баллончик. Сейчас прямо вот сюда сверху донизу пройдусь, пропшикаю, и я думаю, ничего у нас скрипеть не будет. Вот. И сейчас посмотрим. Нет. Здесь вот перестал скрипеть. Вот здесь еще скрипит. Вот она. У передней двери. Передней левой. То есть нужно снимать обшивку и ставить сюда антискрип. Такой специально продается. Типа ткань такая. Антискрип. Вот еще взял переднюю правую дверь, посмотрел. То же самое. Вот здесь где-то внизу нажимаешь. Вот скрипит. Опять беру силикон, аэрозоль и пропыляю. Он не испаряется. Пластик он не вреден. И можно спокойненько вот так вот сейчас пропитать туда вовнутрь. Потому что я сейчас вот левую дверь подошел. Прошло прям 5 минут. И там уже на левой двери не скрипит. Сейчас покажу. Вот этот водительская дверь. Открываю. Вот сейчас я пропылил силиконом. И вот, смотрите. Все перестало скрипеть. Это палец я так. Вот. Все вовнутрь прошла. Силиконовая смазка не скрипит. Вот так вот можно устранить этот скрип. Так протереть все это. Он на краску не влияет. Силиконовый аэрозольный баллончик. Это смазка. Она резиночки хорошо. Вот эти уплотнители можно будет помазать. Пропылить. То есть она предотвращает растрескивание резины. Очень хорошая смазка такая. Так, вот правую сторону сейчас излишки протру. Почему-то только вот в этих местах. Я делал шумоизоляцию. На моем канале есть видео, как я снимал тут обшивку двери и делал шумоизоляцию. Но надо было бы, конечно, сразу сюда приклеить антискрип, и вообще вопрос решился без проблем бы. Это, конечно, смазка на лето, может быть, хватит. А зимой она скрипеть не будет по-любому. Кто, если будет разбирать обшивки, снимать, то есть сразу клейте сюда антискрип. Вот сейчас вот едем. После того, как я помазал, силиконом побрызгал эти карты дверей. Дороги отвратительные, конечно. Вот слышите, что ничего не скрипит.
то прям ехал, вот надо было заснять, конечно. Крык, такой звук был пластиковый. Ну, а сейчас ничего не скрипит. Нет, нормально вот. Ну, не знаю, насколько хватит, но при шумоизоляции двери лучше, конечно, все-таки сразу антискрип проклеить. Так что, кто будет делать, делать антискрип. Вот сейчас скрип еще на скорости проверим. Как у нас есть сверчки при разгоне. Как слышите, ничего нет. Никаких сверчков, скрипов. В общем, нормально. Вот такая единственная проблема была за 2,5 года. Такой появился сверчок. Это, видно, на солнце они перегрелись, эти панели пластиковые, вот эти вот карты дверей, и поэтому такой скрип получился в районе вот этих дверных замков. И все, вот еду на мойку. Сейчас буду мыть машину. Ну вот, помыл автомобиль, все протираю, стараюсь сейчас все это не насухо. Вот. Ну и что, хочу в заключение поблагодарить всех тех, кто смотрит мой канал. Вот, всем спасибо. Смотрите, и еще будет очень много роликов, смотрите их до конца. Буду стараться для вас показывать, искать причины, какие-то неисправности. Будем следить за равоном, 3-м, 4-м, ну и так далее. Ну вот я нашел единственную такую проблему, которая появилась за 2,5 года, вот этот скрип, и устранил очень быстро, и я думаю, теперь он долгое время не проявится. Ну вот еще хочу порекомендовать к просмотру канал Автогрунт 42. Смотрите канал и подписывайтесь на него. Там много чего интересного. Ссылка под видео. Подписывайтесь на этот канал. Всем удачи, всем пока.